самая выгодная инвестиция – это недвижимость на Иссык-Куле, в круглогодичном центре отдыха Турпан Резорт. Этот уникальный комплекс расположен на северном берегу, в живописном селе Караой. Турпан Резорт – идеальное место для тех, кто ищет гармонию и отдых. Мы предлагаем в продаже стильные таунхаусы, современные апартаменты и уникальные коттеджи, созданные для вашего комфорта и уюта. Преимущества Турпан Резорт впечатляют. Здесь вас ждут широкий спектр услуг и развлечений. Наслаждайтесь спортом в нашем 50-метровом плавательном бассейне олимпийского стандарта. Доступны детская площадка, теннисный корт, спа-центр, аквапарк, а также вы можете использовать конференц-холл для деловых встреч. В Турпан Резорт будет 121 номер, включая президентский. Строительство идет полным ходом. Мы активно работаем над таунхаусами и коттеджами. Остались последние квартиры и таунхаусы. Не упустите шанс приобрести дом своей мечты в этом замечательном месте. Успейте сделать свою инвестицию уже сегодня.